Министерство просвітництва России перенавчает оккупантов, что повернулися из войны, у школьных учителей. Здесь готовят учителей по основам безопасности и защиты Родины. Слушатели этих курсов – ветераны СВО. Они не понаслышке знают, как работает западная пропаганда. Для нас важно, чтобы вы приходили в школу, рассказывали ребятам, специальная специальные военные операции, подвигах, конечно, нужно а, пройти соответствующую подготовку, соответствующее а, переобучение. Я думаю, все участники, которые сейчас находятся на обучении, показав свой героизм, показав свое отношение к Родине, правильно будут направлять детей и правильно поднесут вот этот патриотизм нужно отдать должное, с одной стороны, тому, что Россия, она очень быстро учится и очень быстро учит свое население под задачи, которые ставят руководство. То есть работает пропаганда. И когда пропаганда на уровне телевизора уже обработала всех взрослых, тогда нужно обрабатывать маленьких, потому что из этих маленьких подрастают призовники, как и это было в Советском Союзе, Точно так же сейчас в России. Для них самое главное, чтобы был ресурс. Ресурс как мальчики, так и девочки. Девочки это нарожают, а мальчики их нужно готовить к тому, что вам знания не нужны. Деньги научились считать и слава богу. Российские депутаты уже внесли до Думы поправки до трудового кодексу У пояснювальній записи говорится граждан, осужденных за тяжкие и особо тяжкие преступления, с погашенной судимостью и их безупречного поведения, активной общественной и благотворительной деятельности в течение 10 лет после отбытия срока наказания с представлением права региональными комиссиями по делам несовершеннолетних рассматривать их заявление о разрешении заниматься педагогической тренерской деятельностью с детьми и подростками. Российская Федерация, она уже очень давно превратилась в страну вне закона страна Зазеркалья, в которой законы пишутся исключительно под задачи, которые ставятся Кремлю. А сейчас нужно куда-то деть всех этих инвалидов, без ноги, без руки, без глаз, контуженных и так далее, которые вернулись с фронта. И чтобы им не платить просто так деньги, пусть они ведут пропаганду непосредственно Школа, що депутати пояснили, що педофілів такі поправки не стосуватимуться та не допомогло у російських новинах. Останнім часом все більше заголовків про вчителів злочинців, які повернулися з так званої СВО. В городе Павловске Воронежской области задержан Иван Фоменко, который год назад вернулся с войны и устроился учителем в школе. Фоменко подозревают в развратных действиях в отношении 15-летнего подростка. Детей в школах Новосибирска воспитывает сидевший за убийство участник войны в Украине Никита Семьянов, которого в РФ обвиняют в педофилии. Ну і абсурдні не придумаєш. Бивший куратор ігри сіній кіт, осуждений за склонення подростков к суїциду, проводит уроки патріотизму в школах. У освіти пишаються тим, що майбутнім педагогам активно розповідають про цінності під час навчання. Параллельно с будущими учителями ОБЗР говорят и о важности духовно-нравственного воспитания. Этим занимается герой Советского Союза, отец Киприан, известный своим творчеством об афганской войне. К слову, на днях ему вручили специальный приз «Быть человеком», а его размышления о борьбе, добра со злом позволяют настоящим и будущим педагогам по-новому взглянуть на истинные человеческие ценности и объяснить подрастающему поколению, что такое поступок, честь, взаимовыручка І сила волі, але які цінності ці люди насправді нестимуть дітям, здається очевидним. Журналісти видання Сирена підрахували, що щонайменше третина вагнерівців, яких представляли як героїв у школах Росії, були засуджені за тяжкі злочини. Рускі, які живуть в Росії і будуть вадіти своїх дітей кеть упорям у бійцям, насильникам которых приведут в школи і назначать їх учителями. извините, но ваших дітей будуть учить уроди, які должны сидіти в тюрмі чи в земле. Якщо родители таких дітей готові к тому, щоб вот дітей упорям в руки, тогда, ну, це цена. що може бути гіршим за злочинця наставника для дитини. Уявити складно, які те, хто через десяток років може вирости з таких дітей.